Як відомо, в Уминському державному педагогічному університеті імені Павла Тичини останніми роками з'явилося чимало студентів-іноземців, найбільше серед них туркменів. Саме тому днями до цього навчального закладу завітав поважний гість, надзвичайний повноважний посол Туркменістану в Україні Нурберди Аманмурадов. Пан посол зустрівся з ректором університету, професором Олександром Безлюдним та проректорами. Під час зустрічі обговорювалися питання подальшої співпраці та налагодження якісно нових зв'язків між нашими державами загалом і освітян та науковими закладами, зокрема. Це для нас дуже важлива подія, візит такого високого гостя до нашого навчального закладу, до Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тишини. І я сподіваюся, що це буде поштовхом, це буде імпульсом для подальшої нашої співпраці, для підготовки фахівців для Туркменістану. Зустрівся пан посол і зі своїми земляками, нашими студентами. Його батьківські настанови, юнаки та дівчата слухали з великою увагою, адже від того, чи скористаються вони порадами пана Аманмурадова, залежить і їхнє майбутнє. Ми в наступному році будемо проводити в Ашхабаді 17 сентября 2017 року, відкривається Азіатська олімпіада. Я, вважаємо ректор, сказав, що ви дуже любите спорт. Я це дуже одобряю і підтримую. потому что для вас задача номер один – ваше здоровье, ваше знание. Родители ваши, которые направили вас сюда, и с надеждой, которые ждут дома, они, естественно, хотят вас видеть всегда здоровым. Поймите и этот вариант, и этот момент никогда не забывайте. Насколько качественного образования мы получаем, насколько мы готовы после получения диплома работать в разных по разным направлениям начать принимать те объекты, которые идут сейчас в стране. Вам, будущим педагогам, будь ты физик, будь ты математик, не имеет значения, химия, биология, не имеет значения, историк или физкультурник и так далее. Знание языка – это прежде всего. Поэтому мой совет – не теряя времени, займитесь этим. Если вы способны в чем-то, может быть, не один не английский язык, а какой-то еще другой язык. Сейчас это как бы бум, по-другому, если можно назвать. Молодой специалист без знаний иностранных языков, он по категории как-то уже падает вниз. Когда идет определение качества специалиста, естественно, знание языка. Плюс знание компьютера, компьютерной программы. Екскурсія та ознайомлення посла Туркменістану з матеріально-технічною базою університету заслуговує на особливу увагу, адже нормерди Аманмурадов відзначив, що для студентів дійсно створені усі умови для навчання та позанавчальної діяльності, і їхні успіхи залежать лише від них самих. А ще пан посол запросив до Туркменістану наших вишивальниць, спортсменів, науковців та акторів студентського театру. Тож, які враження від перебування у нашому місті та університеті? Основна задача сьогодні заключається моя зустріч з нашими студентами молоді, які вчаться у мурських вузах, особливо педагогическом университете, где их более 228 человек. Поговорили, и очень приятно было встреча с уважаемым ректором Александром э, Ивановичем и проректора, преподавателей, кафедры, где были ознакомительные поездки. Мне очень э, впечатляет, очень впечатляет то, что, во-первых, атмосфера очень хорошая, дружелюбная. И при встрече с мэром и при встрече с руководством вуза, один момент очень остро выделяется это такое доброе отношение наших граждан, в данном случае молодежи, и очень доброе отношение местного населения к ним. Это признак очень добрых отношений в будущем. Мы встретились со студентами, слушали их значит, вопросы, которые значит, возникают в жизни. В целом мы очень довольны тем, что. По разным направлениям, по разным дисциплинам они здесь получают образование, приобщаются к украинской культуре, европейской культуре для того, чтобы уже после окончания с высшим образованием они могли вернуться на родину, чтобы на разных областях они могли работать как молодые специалисты. Ради тому, что очень огромное внимание уделяет на подготовку наших специалистов руководство вуза, мы будем расширять наши отношения по возможности. Планируем провести различные мероприятия. Мне очень понравилось подготовку именно помимо учебных программ, доп дополнительные кружки, дополнительно значит, ректорат планирует проведение э, разного уровня, разного направления языковых подготовок. Но то, что касается спорта, я очень доволен тем, что тут с э, желанием встречает наших студентов, потому что свободное время – это свободное время, его надо использовать тоже полностью дела. А здоровье для всех – это основа. Поэтому Взаимосвязь, образование, образование плюс э, здоровье ⁇ это, конечно, два неотделимые объекта. Поэтому мы пожелали нашим студентам дальнейших успехов и, конечно же, беречь здоровье, размножать то, что э, было заложено до этого, показать свою культуру. И было приятно услышать, что в ближайшее время планируются спортивные мероприятия с участием наших студентов, но также и культурные мероприятия, где наши студенты готовят праздничные номера для всех студентов.